Санкт-Петербург. Погода охренеть не встать. Туман. Туман. Снег валит. Это какой-то ужас. Ураган надвигается. Так что рыбалка может и не состояться. Хотя состоится, поеду. Нам бы быть не на рыбалке. Да. Это здание, где я работаю. Вот так сейчас выглядит все. Все в снегу. Там авария, по-моему, да, две машины тюкнулись. День жестянщика начался. Когда снег выпадает. А сейчас я попробовал. Лед вообще. Сплошной лед на дорогах. Это кошмар. Ну, кошмарнее, наверное, там, где мужики воюют. На окраине. Ну, что поделаешь. Война есть война. Американцы свое дело знают, сволочи. Дом еле виден. Ну, ладненько. Будем лучше заканчивать на позитивной ноте. Иду на работу с хорошим настроением. Поеду на рыбалку и все такое. Ну ладно, всем, кого знаю, шлю огромный привет. Запушил вообще кирдык. Вообще ничего не видно. О, это я еще не зашел. Вот так нас встречает погода. Ужас. Нифига не видно. Ладно, заканчиваем.